Общаемся о чем? Давай. Задавай тему. Война. Я с Луганска. Откуда? Луганск. Ты там живешь или понаехал? Живу и вырос. Понятно. Ты тоже, по-моему, откуда на да? Я из Донецка. А из Донецка? Ну. Это ты Может? ментом работал. Мы с тобой общались. Ну, я ментом не работал никогда. Значит, я ошибаюсь какие вопросы, может, есть. Ничего. Говорят, по Скажите, счастью, по, по кажется, счастью наши лупанули, говорят, Луганский свет пропал, правда или нет? По счастью, наши лупанули. но Украина, а? лупан... Украина лупанула по станции, тормознула свет. Говорят, Луганской области свет пропал, правда или нет? Ну, я ж Луганская область ты можешь врать, а можешь нет. Сказать нет, это неправда. Ну правда. Понял. Что тут ну, я... Я... Не, я встречаю? тут многих, которые говорят, то он из Харькова, то он там откуда-то из Донецка, откуда. Начинаешь проверять, ковырять, оказывается, это все. Давай я вот так да, я тебе верю, мне не надо доказывать. Если ты ж... Я у тебя по акценту выкупаю, что ты, ну, украинец, поэтому. Не, я не украинец, я русский. Откуда у тебя акцент украинский? Вот, вот такой видишь, вот такой русский. Да, это все можно наколупать больше. Вот а все да это, не, можно. Это же ни о чем да. не говорящая книжечка, ты же понимаешь. Ну, вот он, да. вот. Такое. Если Что ты русский, видишь? чего у тебя украинский акцент? Какой у меня украинский акцент? Ну, буква Г, как ты говоришь? Ну, Г, да, ну, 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 так, говорю, так Ну украинец, правильно. Или ты переобулся? Фамилия у тебя на если У меня папа русский, мама русская, как я могу быть украинцем? Не, ну ты можешь быть россияне этим русским. Ну, ты же россиянцев. русские раньше проживал на территории Украины, сейчас проживаю на территории России. Куда ты переехал? Никуда не переехал. А ну ты на оккупированных территориях, я знаю. Тебе надо сейчас говорить, что ты Очень в России кто и так далее. А кто, а кто нас оккупировал? Россия. Ну, у тебя паспорт украинский? Нет. Ну, ну, правильно, у тебя оккупировали. Все правильно. Да, ну, вот если ты... Ну, тебя Россия оккупировала, выдала тебе паспорт свой. Как раньше, как немцы выдавали Аусвайсы. Все точно так же. А мы так под по дулом автомата или как? А они что, с цветами вам зашли в Луганск? Нет. Ну, а как они к вам зашли? Обычно. Ну, на броне и с автоматами. Ну да. Ну как правильно. Можно? Ну так с оружием, когда заходишь, ты паспорт инопланетянина получишь под дулом автомата. И будешь что говорить будет? все, что надо, потому что тебе же нельзя ну, говорить. В каком году? Ну, в 14. -м. Или ты не знаешь? В 14-м надо ну, А я в каком паспорт получил? А то потом тебе на выдавали там, а в каком? Я же не знаю, в каком а, ты получил. В, в каком ты получил паспорт? 20, 25. Ну, так сидел тихонечко с украинским паспортом, а потом получил. С, уже... этим, с вот этим как Для тебя он красивый, для меня обычная бумажка. У нас Ни, на ни на Никем не... есть вот такая, вот такая была, смотри, Да я знаю, смотри, с этим паспортом, вот у меня кошка и собака. А она с ветеринарным паспортом может путешествовать по а, миру, нет, а ты нет, с этим нет, паспортом нет, не можешь нет, путешествовать нет. никуда. Каким? Да с этим он не мог путешествовать. Куда? Куда ты мог это? путешествовать с ним? С чем? С чем? Ну вот с этой бумажкой. Куда? Никуда. А зачем я могу путешествовать? Ну вопрос другой зачем, не зачем. Ну куда ты можешь? У меня кошка тоже говорит, нафиг мне путешествует. Но у нее есть паспорт чем? международный Котячий. Ну, он был... И он работает по всему миру, а твой работает никуда. У нас были, у нас были свои республики. Так да какие там республики? Что ты мне шнягу задвигаешь? Обычные. Это ну, же Луганская Донецкая республика. Народная. А какой республика. такой народ луганский? Какой народ донецкий? Что вы там на Русский, русский, русский народ. Так черно не русская народная республика. Ты что же русский? Нет, я украинский. Не, не я русскоязычный. Я ломаю ваши стереотипы. Ну, что почему оно? ты на украинском языке не разговариваешь? Ну, потому что Донецк разговаривал на русском языке. Всегда. И Харьков, и Одесса. Да. И Гб Петровск. Да. А да. отъедь ну, выедь в, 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 в Авдеевку, выедь весь синоватую, Там уже украинский язык. Ну, где-то в селе, где-то там с бабушки разговаривают. А у нас все всегда разговаривали на русском языке. Так потому что Донбасс приехали со всего этого самого поднимать. И чтобы всеми управлять. Насаждение. Ты меня не слушаешь. Хорошо, ну, давай я тебе расскажу. Я тебе расскажу. Донецк приехали поднимать со всего Союза. Mm -hmm. чтобы управлять всякими татарами, туркменами, таджиками, удмуртами, меря-шмеря, им надо было дать общий язык. Принято было, что на русском языке их можно дать. Дали общий русский язык. Вот и все. Но никогда Донецк не был российским. Он был украинским. Потому что я сыну Вата, та очеретено. Что же за такие русские названия? А ну расскажи мне. Ты зачем? Я не знаю. А, ты не знаю, знаю, знаешь. То есть ты туп, да. Ты, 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 ты жил в Украине, но ты тупой такой, ты не знаешь. Я а подумать логически. логически не хочешь? Давай без оскорбления, а как же бы. Сам в Донецке, я Слуганский. Я не знаю. Так, так я, я ж, ж тебя ласку. спросил. Ты знаешь украинский язык? Ну что такое Черет? Не вкус, возможно. Это камыш, не знаешь, ну, нет? Я... Не знаю, а, я плохо ну, учил. Ну, я знаю. Ну, вот видишь, как. Вот от, от того твои все беды. А что а ты, ты предал. Какое? Штык-нож. Нет, не знаю. Ну, ты видишь, а я знаю, а ты не знаешь. Штык-нож, как бы Не знаю, я тебе сказал. Ну, знаешь, автомат цепляется? штык -нож. Знаю. Ну, по-русски. Это будет. Не знаю. Багнет ниш. Ну, багнет это штык. Багнет это и есть багнет, штык. Но... Багнет, багнет -ниш. Багнек ну. это штык. Багнет ниш. Ну, багнет, -ниш. Но багнет штык это ш... Ну, да, и что и так. Ну, так ты не сказал, как будет. но видишь, ты ж не знаешь. Я тебя проверил. <laughs> вот это проверяешь. Ну, раз ты знаешь украинский язык, значит, ты все-таки украинец. Ну, так с чего ты? Подожди, давай за 2014 год поговорим. Что давай. Что там, ну, что там, как по поводу ополчения, там, и так далее. Ты сидишь тут, тираешь там, какие-нибудь там, с Мурманска, там, алкашам, короче, которые ни, ни хрена не знают про Луганск и так далее. Что, там, давай армия. поговорим, давай поговорим. Задай вопрос, да. что тебя интересует. Ну, где Российская армия пресекла границу в 2014 году, я скажу, в Луганске, я не буду что за Загонец говорить. там не надо меня. Ну, ты день... знаешь, этот я... самый погранотряд, кто дол... долбил? И откуда долбили? Там, там бил, дал, дал бил. долбил, долбил. Долбил погранотряд. Такой? У вас же был Луганский погранотряд. Почему что его еще? не стало? Кто его уничтожил? И с какой стороны? Ну, с какой стороны кто его уничтожил? Расскажи, Бля, я у тебя спрашиваю, его... а ты у меня спрашиваешь. Да, да, я у тебя спрашиваю. Я у тебя спрашиваю, кто уничтожил Луганский погранотряд? Я... Я не знаю. Никто его уничтожил. Ну, как с тобой разговаривать? Ну, а как с тобой тоже разговаривать? Я а у тебя я здесь как с Ты меня спросил, я... я тебе отвечаю. Я, я тебя спросил, тебя ты задал... не отвечаешь. Давай я буду отвечать, я так нет. как ты. Я Задавай вопрос. вопрос. Задавай я вопрос. Тебя... Я тебе задал вопрос, конкретно. Ты же мне на него не ответил. Где российская армия в 2014 году пересекла границу? Где, где российская Россия... армия пересекла российскую границу? Ну, ну где? где? Ну, где? Украинскую... Украинскую, границу. Украинскую границу. Ну, где пересекла? Россия... Ну, где пересекла? Ну, пересекла? Ваша, ну ты так общаешься. Ну, где? Я же тебе сказал в счастье, погранотряд уничтожили и зашли. Не да. у в счастье, в Луганске. А в счастье, а в счастье граница есть или подожди, что? Я подожди, я тебе сказал, Луганский, Луганский погранатряд. разбили да, и там кто? пересекла. Вот я тебе отвечаю, там и пересекла. Мой вопрос, кто разбил Луганский погранотряд? Кто-то, подожди, кто это зафиксировал, где-то почитать можно. Да есть видосы, как стреляют по погранотряду и уничтожают. Читать где он посмотри? будет, видео есть. Зайди и посмотри. Или ты не знаешь? Неравные силы и стрельба со всех сторон. Сегодня вы первыми увидите видео боя, снятое 4 года назад луганскими пограничниками. Отряд мужественно оборонял свое здание от сотен боевиков, оставшись единственным украинским подразделением в уже оккупированном Луганске. Боевики начинают атаку в 2 часа ночи. Пограничники включают гимн Украины и занимают позиции защищать свой город. Ведь большинство в отряде луганчане. Все-таки там вырос. У меня был выбор уйти или остаться. Командир нам сказал сразу, я не хочу, чтобы мне стреляли в спину. Не хотите, уходите. Сложите оружие, никто не ушел. Имени не называет, лица не показывает. Семья до сих пор в оккупированном Луганске рассказывает, сражаясь за погранотряд, был серьезно ранен в зеркало стал выглядывать снайпера. В итоге они поняли, что корректируется огонь. И в этот момент они выстрелили с РПГ, пробило стену, пробило бочку с водой, пробило меня. Я услышал, как у меня выпал кишечник. Я собрал это все в руки и держал, ждал, пока приедет скоро. С таким ранением просто не живут. Я в Израиле, когда прилетел, врач сказал, вот я такого еще не видел в своей жизни. Боевики окружили здание. Пули, гранаты и мины летели из соседних многоэтажек. Это видео впервые на экранах. Его снимали пограничники в редкие минуты затишья. Какой был хороший кабинет. Ё-моё, 762, снайперская винтовка. Снайпер работал с крыши. В одном из этих домов с семьей жил Евгений и все видел. Они э, приходили к людям в квартиры и говорили, что мы все отсюда будем вести огонь. Это было довольно-таки подло, потому что использовать жилые кварталы в качестве прикрытия. Маршрутки ходили, люди куда-то ехали, работал рынок. А тут буквально 800 метров идет бой. Ночью в перерыве между боями самых отважных повысили в звании, но радости в тот момент никто не испытывал. Ты же там не находишься, раз. и ты притворяешься. А в ополчении кто был? Луганский, Волчевский? Дебилы, в наркоманы, предатели все. Вот и были они. А, предатели. Ну, предатели. конечно. Откуда предатели. оружие взялось а, у ополчения? А, Шадрюша, откуда? Полиция, откуда? откуда вопрос. Мой тебе вопрос. Откуда взялось оружие у обычных людей гражданских? Администрации администрация, захватывали здание администрации. СБУ, Сбыл, Ты будешь на мой вопрос отвечать или я пойду? Я уже сказал, по-моему, откуда оружие взялось. Нет. Откуда? Что тут вообще поганый отряд. Я тебе сказал про оружие. Спрашиваю, откуда взялось у мирных том, людей что оружие? дрем, имени, Дрём, имени э, Платова были 90 процентов наших ребят. 90 Я вот тебя про видишь? проценты про ребят спрашивал. Спрашиваю, откуда оружие взялось? Я тебе сказал с администрации, Которые захватывали. СБУ. В администрации. Кто захватывал? Мы захватывали. А как? То есть, получается, ты занимался незаконной деятельностью? В смысле? Ну не захватывал, что ты, ты захватывал? Как, как это? захватывал. А, ты, что, а кто что тебе он давал право захватывать? А кто вам дал право? На не, майонезу? подожди, это вопрос нельзя как? так отвечать. А как? а как это нельзя так Все, отвечать? пошел нахер, я да, не ты, общаюсь а так.